Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Не люблю смотреть на себя в зеркало. Сегодня посмотрелась и пришла в ужас. Но почему на меня, которая по всем данным должна быть счастливой, смотрит абсолютно несчастная женщина? Ведь все, что я когда-то хотела иметь, я получила. То, что я увидела, никак не соответствовало светлому образу себя любимой. В то утро я поняла, что дальнейший самообман бесполезен. И я так и стояла перед зеркалом, уперевшись головой в небо, которое оказалось натяжным французским потолком. Кожна жива істота влаштована так, що підсвідомо прагне безпеки, любові та принятия. Наша родина – саме что те, що ці потреби задовольняє. Стабільні, довготривалі та безпечні стосунки. Але які потреби, така й родина. Кожен будує родину в залежності від свого в цьому питанні пріоритету, як наслідок родини є умовно гармонійними або нестабільними. Гармонійна родина та в якій зрозумілі ролі кожного і родина утворює цілісну систему. Наприклад, традиційна родина її мета продовження роду та стабільність, що є незаперечними плюсами. Але водночас увага партнерів прив'язана лише до дитини та побуту. И почуття партнерів одне до одного поступово зникають. Стосунки несвідомо втрачаються. Партнеры котяться поруч до поняття «все, як у людей». Залежна родина. Один з партнерів має потреби, а інший до нього почуття. Чоловік -тиран і п'яниця та дружина, що все життя це терпить. Не самодостатня дружина та чоловік похилого віку, що виконує її забаганки. Першого тримає потреба партнера ж страх залишитися самому. Партнерська родина, родина договірна. Стосунки будуються осмислено, ролі гнучки. Партнери готові до компромісів, домовленостей і прагнуть прозорості та розуміння. Суть договору індивідуальна, наприклад, право на фрілав чи право на відпочинок окремо від партнера теж може бути. І нарешті власне гармонійна родина, партнерство плюс почуття, подібна життєва філософія, прийняття одне одного та повне прийняття дитини. Ідеальна з точки зору мікроклімату, якості життя та якості життя дітей у майбутньому. Савіт та любов, нестабільні родини. Родина увесь час на межі кризи. У безперебійних конфліктах чи в постійному взаємному ігноруванні. Наприклад, родина зовні спокійна, але безнадійно сумна та безідейна насправді. Чи родина Вулкан у безперервних скандалах та розлученнях збігах? Родина Ірини 5 років страхів сьогодні у програмі. Вам из нас уявляет В целом мы представляем себе схожие явления, но конкретное содержание наполняется по-разному. И модель семьи разная, и тип отношений разный. В общем, но в целом это связано с тем стереотипом, который в семье сложился, собственно, там, где вырос человек. Вот такую модель, как правило, человек транслирует и дальше, представляя себе точку отсчета семьи, ну, глубине отношений, в степени разрешения разных вопросов, которые там рассматриваются в этой семье. Ну вносятся и новые модели какие-то в семью. Важно, чтобы модели образующих эту семью были схожи, согласованы. Когда есть шанс образовать новую семью, в общем, на, на каких-то общих основаниях, общих основаниях, общих ценностях, общих стереотипах. Если они резко не совпадают, то будет сложно. То есть мы можем сказать, что независимо от того, что транслируют батьки, что они рассказывают, как мать должны себя вести в подальших отношениях, модель поведенки между батьками, так, их модель поведенки, с большой вероятностью будет потом втюриваться дитиною. Конечно, слова должны подтверждаться действиями. Ребенок первое, что он видит, это видит стереотипы поведения. Даже без вербального речевого сопровождения. Он видит эти модели, он впитывает эти модели. Потом может критически отнестись, но в целом это основа, на которой он потом строит свои собственные отношения. Мы можем говорить разное, но если это не подтверждается собственной моделью поведения, оно, наверное, не будет иметь какую-то силу. Вероятно, что вот такой простой метод воспитания делай, как я он достаточно серьезно влияет на ребенка. Хотя ребенок тоже критически относится к некоторым формам взаимодействия. Я знакома с Кириллом 9 лет. 5 лет мы официально женаты. У нас сыну 3. Я не работаю, он считает, что я должна заниматься сыном. Я, в принципе, не рвусь работать, хотя у меня хорошее престижное образование. Я дома, у нас есть еще няня. Няня занимается сынулькой, пока я занимаюсь собой. Кирилл мне не отказывает в доходах. Он ведь тоже заинтересован, чтобы я была в порядке. Фитнес, косметологи, хороший отдых, мне все доступно. Я хорошо выгляжу, я круто готовлю. Я умею делать разные сюрпризы мужчине. Кажется, что я с ним как за каменной стеной. Но нет чувства, что так будет всегда. Я боюсь потерять форму, потерять его. Я уже не умею по-другому жить. Без денег, без работы, если придется. Иногда он такие разговоры заводит, мол, сына заберу и все. У него, как у всех, есть небольшие грешки. То с женщинами, то с друзьями. Я стараюсь держать его в тонусе. Уходила несколько раз, чтобы он добивался прощения, просил. Когда их бросают, они такие овечки. Но я устала. Я на самом деле в панике и уже серьезно думаю пойти к психологу. Подскажите, что делать? отрицательно отношусь к таким девушкам, даже если их слишком богатая, эти самые это не важно. Ну, во-первых, как можно жить быть, жить быть с мужчиной, в котором не уверена. Ну, нельзя жить только на средства мужа. Ну, надо как-то самой себя обеспечивать, чтобы такого не бояться. Тогда, я думаю, муж, ну, не бросит. Во-первых, у нее должно потихоньку атрофироваться мышление. Ну это скучно жить так вообще. Во-вторых, она должна быть до такой степени ленивой. Если у тебя есть такая возможность, да, если там человек э, тебя обеспечивает, то почему бы не э, заняться чем-нибудь интересующим тебя? Саморазвитие. Никто его не отменял. К годам 50-60 она посмотрит в зеркало, и будет еще страшнее. Что это такая загра у нашей истории? Чем можем сказать, что тут разные модели родин у каждого из партнеров? Ну да, в смысле игры, то есть здесь достаточно четкий стереотип, который разыгрывается как по Есть очень четкая ориентация на э, такие, потребительскую модель семьи, в которой каждый вносит свой вклад э, скорее всего, такой потребительский. Мужчина приносит в семью деньги, обеспечивает семью. Женщина украшает эту семью. Наверное, в обывательском смысле ничего плохого в этом нет. Но здесь нет разговора о каких-то других сторонах жизни, о каких-то содержательном наполнении, о каких-то чувствах и отношениях. Вот беспокойство, что вызвало нашу героиню, это то, что в случае каких-то конфликтов и отторжений друг от друга, она будет, ей будет сложно жить без тех материальных условий, к которым она привыкла. Не без человека. Ні, без отношення, а саме без условий, взагалі то я з історії не почула жодного теплого слова чи взагалі якогось слова, що стосується особистості цього Кирила. Тобто ми бачимо необхідність його ресурсу, так його там коштів, якихось там нянь, фітнес центрів. Але взагалі про нього нічого немає. Так не слише направи. Видимо, це стрімлення. в общем-то, высказать проблему в таком формальном ключе. Наверное, реальная ситуация как-то богаче этими отношениями, потому что она ее так предъявила. Но, тем не менее, то, что она предъявила, выглядит очень стереотипно и, в общем-то, достаточно в этой ситуации не присутствует человека. Не она как человек, не он как человек, а вот такие ресурсные взаимные обмены там действительно присутствуют. Мне кажется, что если говорить о, даже о рычагах, которые она применила для того, чтобы ситуацию ставить на место, она э, говорила о том, что она э, держит его в тонусе. Понимаете? Вот, вот такая формулировка. То есть где-то должна сохраняться какая-то ответственная напряженность за выполнение каких-то гласных, негласных обязательств ну, на уровне потребительских ценностей. Может, это такой не очень безопасный шлях. Э, Пришла, повернулась. Может, это когда может не тот результат дать. Ну, это вообще не путь построения отношений. Вероятнее всего, здесь, если ситуацию двигать в конструктивное русло, то мне думается, что есть несколько моментов, которые очень важны для этой ситуации. Но первый момент – это нужно перейти к разговору о отношениях, а не о потребительских своих потребностей. То есть о том, что, например, она о нем заботится, переживает, думает о нем, скучает и так далее. Эти чувства нужно выражать. Потом нужно сказать о том, чего она хочет. То есть говорить о своих чувствах и своих переживаниях, а не о требованиях и ультиматах. Поэтому ну, это первое, что нужно. То есть мы можем сказать, что в Екис мире, цей стан, такой тревожный нашей героини его может быть и где-то вызвано тем, что она действительно не чувствует того, что она потребует, как женщина, так? как жена, как дружина, Люди, наверное, не дополучают этого, но у них и нет соответствующего коммуникативного навыка, коммуникативной установки. Они об этом говорить не умеют. Они как-то вот эти жесты, внимание, атрибуты потребительские указывают, а вот о чувствах человеческих, наверное, нужно научиться говорить, попытаться научиться говорить, слушать и переживать об этих чувствах. Это вот такая первая составляющая. Вторая составляющая, как мне кажется, это то, что для того, чтобы сохранить взаимоотношения какие-то, нужно иметь совместное что-то, совместную деятельность, совместные интересы, что-то совместное, какие-то проекты, может быть совместное времяпрепровождение, но какое-то содержательно наполненное. Пусть она будет инициатором этого процесса, чего-то решающего вместе.